Боже, Господи, слышишь, молю, сделай благостной душу мою, чтоб ни злобной тоски, ни злословия, чтоб на каждый удар и обман, даже изнемогая от ран, отвечала любому любовью. Боже, Господи, слышишь, молю, сделай щедрою душу мою, чтоб не мерила много ли мало, а в безмерности чистой любви не копейки свои и рубли, а запас золотой раздавала. Боже, Господи, сделай, молю, независтливой душу мою, чтобы сбросила словно тяжелый камень свой потаенный недуг и позорных не ведала мук от удачи успеха чужого. Боже, Господи, сделай, молю, нетщеславную душу мою, чтоб жила не в ревнивом обгоне с жаждой первенства строчек и книг, но ища обретений иных, но взалкав совершенство гармоний. Боже, Господи, сделай, молю, нетрусливую душу мою, чтобы открыто и прямо смотрела, про бессмертие помня свое, и земное, познав бытие, не дрожало забренное тело. Для кого-то Слово Божье – семя, что Господь посеял щедро в нем, прорастет и будет плод через время, от любви живой любовь пожнем. Для кого-то Слово Божье – молот, разбивает сердце, как скалу, от людей вначале зло и холод, после Богу вознесут хвалу. Для кого-то Слово Божье – пламя, зажигает праведностью жить. Мы сдаем ответственный экзамен, среди тлена вечным дорожить.